Всем доброго времени суток. Вот у кого свистит ремень генератора. Подтягивай, не подтягивай. Вот такой ремешок. Там скапливаются вот такие камушки. Видите, эти камушки никак не достанешь. С виду ремень неплохой. Но я уже по сроку времени знаю, что я давно на нем езжу. Подтягиваешь, он свистит и свистит. Ну вот, к примеру, вот так выглядит новый ремень и старый ремень. Видите, у него даже ручейки сточенные. И здесь какое состояние. Налицо. Так что не жалейте этих денег. Я купил недорогой. Вот такой вот всем известной фирмы. Я не думаю, что оригинал там прям чем-то лучше. Сколько проходит, столько проходит. Он в 2 раза он дешевле, чем предлагали мне за Балаковский. Сейчас поменяю ремешок, сильно натягивать не буду. Проблема в том, что когда вы натягиваете этот ремень, страдает генератор. А именно подшипник его, который вот здесь находится. Из-за этого он выходит из строя, когда перетянут ремень. Просто посмотрите. Вот это бэушный ремень, а вот это новый ремень. Видите, какие ручьи. Я думаю, каждый увидит и поймет. Менять его недолго. Откручиваешь верхний болт, расслабляешь, нижний расслабляешь и вот эту регулировочную гайку. На грантах там вообще самонатяжка идет. Просто сбортируешь его с этих ручейков и все. Поликлиновой ремень.